Приветствую вас, мои дорогие подписчики и тех, кто случайно нашел мое видео в YouTube. В этом видео я разберу для вас вот эту песню «Линкин Парк». Вот. Значит, чем она мне приглянулась? Тем, что там всего лишь 4 аккорда. Очень хорошо подойдет эта песня для тех, кто только начинает обучаться играть на гитаре. Давайте начнем. Итак, здесь всего будет 4 аккорда. Это будут обычные аккорды, но не совсем. То есть они будут с небольшими надстроечками. Первый аккорд – это аккорд G, шестая на третьем, пятая на втором, первая на третьем. И еще мы добавляем здесь вторую струну на третьем. Вот такой вот G будет. Второй аккорд – это будет аккорд обычный, аккорд D. Третья на втором, первая на втором, вторая на третьем. Третий аккорд – это будет аккорд EM, но тоже необычный. Будет пятая и четвертая на втором, как обычно, но плюс еще будут зажаты две струны. Это вторая и первая струны на третьем ладу. Получается, что будут зажаты 4 струны. Пятая, четвертая на втором, вторая и первая на третьем. Вот такой аккорд EM. Ну, называется он, конечно, не EM, но тем не менее, вы запомните аппликатуру. Итак, последний четвертый аккорд. Мы оставляем первую и вторую струны на третьем ладу. Четвертую на втором оставляем. И зажимаем пятую еще на третьем. Получился вот такой аккорд. Ну, вообще здесь должен быть аккорд С, но мы вот с вами сыграем вот такой С. Итак, пятая на третьем, четвертая на втором, вторая и первая тоже на третьем. Получилось тоже 4 струны. Итак, еще разок. 4 аккорда. Первый G, но не совсем G. Второй D. Третий EM. Четвертый С. Вы можете сыграть это, конечно, на простых аккордах. Ж, Д, Е, С. Либо на тех, которые я вам показал с настройками. Так, теперь ритм в правой руке. Вниз.